Всем привет! Если у вас есть проблемы с органами дыхания, у вас есть заболевания сердца, сосудов, а может вам просто надоело болеть и вы хотите укрепить свой иммунитет, тогда мой ролик придется вам по душе. Посмотрите его. Я вам расскажу о 3 способах заготовки зеленых шишек сосновых, которые мы используем в своей жизни. Сейчас июнь месяц, а это самое лучшее время для сбора зеленых шишек. Вот они какие, маленькие, зеленые. Я хочу обратить ваше внимание, они вот покрыты такой смолой, липкой. Такие шишечки нам как раз и нужны. Для профилактики и лечения сердца, а также сосудов, тромбоза, у меня такая проблема вот имеется, я готовлю спиртовую настойку. Зеленые шишечки я режу. Утрамбовываю в банку и заливаю домашней водкой. Но она у меня градусов 50. И ставлю в темном месте. Пусть постоит недели 3. И я буду периодически встряхивать эту баночку. Настойка готова. И пьем мы ее утром и вечером перед едой по 1 чайной ложечке. В течение месяца. После чего делаем перерыв. А для детей и людям, которым нельзя употреблять алкоголь, можно приготовить вот такой сироп из сосновых шишек. Я возьму шишечки размером 3-5 сантиметров, полкилограмма, залью водой и оставлю на 2 часа, чтобы избавиться от горечи и насекомых, которые содержатся в шишках. А этим временем приготовлю сироп. Пол-литра воды и полкилограмма сахара довожу до кипения. И добавляем шишки. Тоже полкилограмма. Варим час-полтора, пока шишки не станут мягкими, на медленном огне. И при этом не забываем снимать пенку. Это отличное средство при заболеваниях органов дыхания, при простудных заболеваниях. По своему желанию вы можете добавить туда гвоздику, кардамон, положив их в марлечку и прокипятив еще наш сироп 15 минут. После чего мы вытягиваем мешочек, шишечки разлаживаем по банкам и заливаем сиропом. Мед получается розоватым, терпковатым, с ярко выраженным сосновым запахом. А если вы такие чайманы, как я, то вы можете укрепить свой иммунитет, заморозив шишки на зиму. Я беру 12 шишек, отделяю хвостики и нарезаю кусочками. И чем моложе шишки, тем их легче порезать. Пересыпаю в судочек и ставлю в морозилку. Так я их храню до того времени, пока они нам понадобятся. А зимой я это количество заливаю 800 грамм кипятка и настаиваю 3 часа. После чего он готов. Такой напиток пьется по 100 грамм 2 раза в день перед едой. А так как зеленые шишки обладают антимикробным и противогрибковым действием, такую настойку можно использовать для полоскания полости рта или при ангине. А на этом я с вами прощаюсь. Будьте здоровы и берегите природу.